По данным Росгидромета, на предстоящие сутки ожидается комплекс неблагоприятных метеорологических условий, связанных с усилением ветра, порывами до 20 метров в секунду и снегопадом. Главное управление МЧС России по Курской области обращается к жителям города Курска и гостям по возможности не использовать личный транспорт. При необходимости, если вы выехали на личном транспорте, не оставлять его под высокоформатными и широкоформатными конструкциями, под деревьями, быть предельно внимательными и осторожными. При возникновении чрезвычайной ситуации или происшествия обращаться по единому номеру вызова экстренных оперативных служб 112.